Ну чё, я классику. В том числе благодарен этому году очень сильно за эту песню, потому что в прошлом, блядь, в свой прошлый день рождения я сидел и думал, блядь, вот бы в этом году написать какой-то хороший хиток, такой прям большой. И благодаря пацанам в том числе, но теперь он у меня есть, и это, блядь, дорогого стоит. Меня, кстати, все спрашивали, почему обложка такая странная. Это вот референс к сцене из Трейнспоттинга. Вот к этой. Такой вот, своеобразный. Я Марк Рентон, если что. Этот трек я написал как раз перед тем, как мы с Дашкой расстались в таком, в предвкушении пиздеца, короче, общего. Твоим глазам так идет луна, она все слева завернулась в пять. Зима и стихи, угловатый крик, что застрял внутри примитивных слов. Не хватает всех, ведь один твой смех станет пищей для моих сладких снов. И нам с тобой некуда бежать. На самом деле, я очень люблю эту песню. И нам с тобой некуда бежать, мы капли крови с одного ножа. И нам с тобой некуда бежать, все, что было до, никому не жаль. И нам с тобой некуда бежать, я взял курок, не забудь нажать. Меня туда, куда обычно не залезть, ведь я так хочу придумать себе новую болезнь. Ведь я так хочу заставить себя все это терпеть. Либо выйти из себя, либо укутаться в себе. Загони меня туда, куда обычно не залезть. Ведь я так хочу придумать себе новую болезнь. Ведь я так хочу заставить себя все это терпеть. Либо выйти из себя, либо укутаться в себе. Больше все не горит, я снова сожгу мосты. Сопрыгну в мою карту. Рекорд вернется каждый аккорд. И тот, у кого не слышит, теряет всю силу карт. Хоть покер и не торо, как мир это все здорово. На тренем это дамы, но не принявшие сторон. И каждый раз новый драк, и пули бы не растратить. Раньше тебя любил, теперь в общем-то не насрать. Мне кажется, пока мы ее сводили, записывали и так далее, я ее послушал, ну, блядь, не знаю. Ну, мне кажется, около 100 раз, короче, эту песню послушал. Хорошая песня. Как же не проще смотреть на тебя с усиками? Согласен, но мне кажется, усы заебись.